«Женщина, не знаете, автобус уже ушел?» К остановке подбежал запыхавшийся мужик. Именно мужик, а не мужчина. Хорошо за 50, в куртке и в трениках. На плече потрепанная сумка. Лицо простецкое, с усами. Лариса Андреевна усы всегда терпеть не могла. Отвернулась, не ответив. «Женщина, вам что, трудно сказать? Автобус последний ушел или нет? Вы же автобус ждете!» Мужик отдышался и кинул тяжелую сумку на лавочку рядом с Ларисой Андреевной. «Ничего и никого я не жду!» Раздраженно ответила она. Потом подумала, что время позднее, мало ли кто знает, что это за мужик, и ответила помягче. «Какой-то автобус ушел минут 5 назад. Я не обратила внимания». «Ну все!» Мужик плюхнулся на лавку так, что Лариса Андреевна испугалась, что лавка сейчас развалится, и вскочила. «А вы тоже опоздали?» — не унимался мужик. «Вот же ведь пристал собака!» Лариса Андреевна одернула плащ и решила идти домой, поздно уже. Час назад она вдруг ощутила странную потребность выйти из дома. Стало как-то душно и одиноко. Никогда с ней такого раньше не было. Всю жизнь Лариса Андреевна прожила одна и была очень счастлива. Подруги замуж повыходили, детей нарожали, а ей совсем этого не хотелось. Как вспомнит, мать в деревне рожала и рожала, как подорванная, одного за другим. Потом 3 в интернат отдала. А Лариса, старшая, в город сбежала, окончила училище, выучилась на бухгалтера и всю жизнь в центральном ресторане города отработала. Ресторан «Золотой век», веселая музыка, вкусная еда. Лариса сначала была просто бухгалтером, а потом главбухом до самой пенсии. Свадьбы, юбилеи скучно ей никогда не было. Оклад хороший, еда вкусная. Квартиру купила, на отдых ездила, и другой жизни Лариса Андреевна не хотела. А год назад новый хозяин ресторана заявил, что Лариса Андреевна не знает новые методы работы, и его многое не устраивает. И ее отправили на пенсию, хотя сама Лариса Андреевна пока даже и не собиралась. Поначалу она кинулась искать новое место, потом поняла, что то, что ей предлагают, ей не нравится, а то, что нравится, там молодые нужны. Плюнула, ну и ладно, подушка безопасности у нее есть, небольшая, правда, но хватит. И ушла на пенсию без оглядки, в самое свободное плавание в своей жизни. Сначала все было просто замечательно. Она жила без всяких планов, не ставила будильник, ездила на экскурсии и даже ходила в парк на занятия скандинавской ходьбой. Но вдруг ей все это опостылило, и сегодня вечером она просто вышла на улицу и села на лавочку у автобусной остановки. Машины ехали, гудели, мигали, шли люди, разговаривали, а она сидела и чувствовала, словно ее вообще нет, а есть только этот шумный город, и он живет своей жизнью, а ее жизнь не имеет абсолютно никакого значения, и никому она не нужна. Абсолютно никому, ни одному человеку на всем белом свете. И вдруг этот мужик. «А что, вам тоже ночевать негде, а, женщина? Я-то как-то тут до утра на лавке ночевал, утром уехал. Я за городом живу, вот смену отработал, опоздал. Тогда-то ночи теплые были, а сегодня прохладно. Ну да ничего, у меня бутерброды есть с колбасой. Ты это, дамочка, садись, не боись, не укушу. Вот, держи, хлеб свежий, колбаса любительская, а я сейчас термос достану, и мы чайку горячего попьем с сахаром, согреемся». Мужик ни с того ни с сего перешел на «ты» и сунул бутерброд в руку Ларисе Андреевне. Она хотела отказаться, но вдруг поняла, что страшно хочет есть. Она не ужинала, да и в обед почти не ела, и она откусила кусочек. А вкусно-то как! Она давно не покупала колбасу, на диете сидеть пыталась, а тут хлеб, ароматный, а колбаска... Мужик весело засмеялся. «Ну что, вкусно, дама? Держи, вот я чай налил, смотри, горячий, не обожгись. Тебя как зовут-то?» «Лариса Андреевна». «Лариса, значит, а я дядя Митя, ой, то есть Дмитрий я, Дмитрий Иванович.
Раньше на заводе работал, уволили, вот теперь в охране сутки трое. И ничего, нормально. Мать, правда, у меня болеет. Старая стала, вот на лекарства ей и работаю. Может, поживет еще. А семья была да сплыла. Сын вырос, жена ушла к другому. В общем, живу и живу. Он вздохнул, улыбнулся, но глаза вдруг стали грустными. «А тебе, Лариса, далеко до дома? Хочешь, я тебе на такси дам? Мне-то уж очень далеко. Они за город ночью не везут. Назад клиентов нету. А двойной тариф слишком дорого. А тебе денег хватит». Дядя Митя смотрел на нее и улыбался. И Лариса вдруг вспомнила, что в школе у нее был друг Колька. Она была вечно голодная, а он приносил в школу бутерброды и кормил ее. И так же смотрел, как этот мужик, по-доброму, немного насмешливо. Она сейчас себя вдруг молодой девчонкой ощутила, словно и не было этой жизни, не было ресторана «Золотой век», и это не ее отправили на пенсию. Лариса доела бутерброд, запила чаем горячим, сладким, и вдруг сказала, сама от себя даже не ожидала: «Пошли ко мне, дядя Митя, не на лавке же ночевать. Вот он, мой дом, и ехать никуда не надо. Бери свою сумку и пошли, только веди себя скромно, а не то рука у меня тяжелая, не смотри, что не молодая». Мужик опешил, недоуменно на нее посмотрел, потом на дом за спиной, потом опять на Ларису Андреевну. «А чего ты тогда тут сидела? Чего ждала-то?» «Ничего я не ждала. Нечего мне ждать больше. Ты идешь или нет?» Лариса Андреевна повернулась и направилась к дому. Дмитрий Иванович заметался, потом взял сумку. «А как же? Да неудобно. Да ты не подумай, я на полу в уголочке, а утром сразу уеду. Спасибо, а то ведь холодно». Дмитрий Иванович шел за Ларисой, удивленно мотая головой. Утром Лариса проснулась от странного стука. Вышла из комнаты. Дмитрий уже встал. Он спал на кухонном диване и что-то чинил в туалете. «У тебя, Лариса, бачок течет, вот починил. Может, даже на завтрак заработал». Он выпрямился и улыбнулся, а она удивилась. Стоит перед ней чужой мужик. В майке, волосы седые наполовину, влажные, видно, что только умылся. А ей радостно и тепло на душе, непонятно от чего. «Ну что, идем завтракать, дядя Митя? И правда заслужил. У меня, между прочим, стиралка тоже плохо работает, подтекать начала. И еще...» Так и остался Дмитрий Иванович у Ларисы Андреевны до следующей своей рабочей смены. Позвонил матери, у той все в порядке, и остался. Живут они теперь вдвоем. Дмитрий Иванович на работу ходит сутки через трое, а Лариса ждет мужа и готовит ему жульены и блюда ресторанные. Митя целует ей руки. «Ларисочка, ведь я понял, это ты меня ждала. Я ведь не случайно опоздал. Вот ведь судьба. Прости, ты была такая одинокая, я не смог тебя одну оставить. Всю жизнь прожил, а не знал, что так любить смогу. Ну надо же, как же мне повезло». К матушке его они часто ездят. Ей хоть уже под 80, а она еще шустрая, боевая. Лариса перед ней себя совсем девчонкой чувствует. А за сына-то как рада Мария Поликарповна. Наконец-то у ее Митеньки есть счастье, есть ради кого жить. Уважаемые слушатели, если вам понравился рассказ, ставьте лайки, пишите отзывы, подписывайтесь на канал. Спасибо за прослушивание.